Предсмертные хрипы – это нередко ужасный звук, однако нет никаких данных о том, что умирающий в этот момент страдает. То же самое касается повышения уровня углекислого газа в крови. Предполагается, что это оказывает скорее успокаивающее и усыпляющее действие. Предсмертный хрип, как следует из названия, свидетельствует о том, что смерть близка. Когда остается совсем немного времени, хрипы могут стать неконтролируемыми.